Там пошел срач наезд на Берлинскую, на нее Артигрин. Потом еще пару человек ну, рассказывают, что она там дура. Потом я садочек слушал, они о ней тоже там низменно отзываются. Что она там чуть ли не мадам с друдома. Я считаю, что если, не такие, если бы не такие, как Берлинская, то мы бы уже давно войну проиграли. Уже была бы давно капитуляция. Благодаря, ну она как флагман этого всего движения в певедронах. Понятно, что она не одна. Понятно, что это целый конгломерат единомышленников. Но благодаря вот этим людям, не от мира сего, которые думают нетривиально, армия Украины нанесла урон российской армии на миллиарды долларов, а то может быть и десятки. И продолжает успешно отбивать атаки. Поэтому, если Берлинскую куда-то хотят назначить, то слава богу, человек хочет посвятить себя службе государству, а не заработать очередные 20-30 миллионов долларов. И на таких, как она, держится все. Низкий поклон. А те, кто в отношении ее открывает свой поганый рот, ну надо просто на себя внимательно посмотреть, что вы сделали для этой страны. Вот я рассказывал про 7 проектов Ирана по ракетам. Это только по ракетам. А еще, если у них взять с, с разными видами вооружения, у них около 35% проектов. Я хочу понять, почему в Украине не было никаких вообще проектов. И по FPV дронам еще раз скажу, они же вообще меняют каждый день картину. Вот за последние два месяца пошла вообще новая инновация. Эти пошли дроны с выжигают посадки. Пошли дроны, которые могут разрушить трехэтажный дом пошли дроны, которые сбивают арван 30, который работает на 4 километрах в высоте. А этот арван 10, если 30, если бы он долетел до Днепра, он мог бы разбомбить какие-то две два важных объекта, какой-то завод, который приносит нам сотни миллионов гривен за год дохода. Это все арван 30. И благодаря новой революции, вот этих же всяких берлинских, Сейчас успешно начинают сбиваться эти Орваны 30 или Суперкамы 450, которые работают на радиусе, ну, радиус полета в одну сторону 30, 300 километров. Сейчас доктрина боя меняется каждый день. Если мы будем чмырить этих наших людей, которые... Вы же посмотрите, она бессеребренница, у нее ни денег нет, ничего. Вот я там еще Качетков вылез, вот это, у нас тут КГБшник был, ракетостроитель. Вечно рассказывает, как ракеты хорошо делать. Так я хочу спросить у Качеткова, который был помощником Кучмы. че ж вы их не делали, эти ракеты боевые? Чего вы их не делали? Вы все просрали. А теперь он как эксперт каждый день рассказывает, что такая Берлинская.